техника ориентирована в первую очередь на крупное хозяйство аграрные холдинги которые первой своей задачей на сегодняшний день ставят повышение эффективности и повышение продуктивности за счет чего они выходят в лидеры являются флагманами сельского хозяйства не только украины но и европы тоже Компания Техноторх находится в шаговой доступности к конечному потребителю. Она имеет филиалы в каждом регионе Украины. Это развитая сервисная сеть, которая насчитывает более 120 специалистов, более 80 мобильных экипажей, которые производят сервисное обслуживание техники. Более 6-7 лет это точно мы участвуем в этой выставке. Это одна из основных выставок в Украине, где представляется сельхозтехника. Вот эта выставка с большой посещаемостью конечного потребителя и, соответственно, где происходит не только продажа, да, но и обмен мнениями между нами, продавцами, производителями и конечным потребителем. Ринку ми вже в Україні 22 роки. Працює на заводі 500, більше 500 чоловік. На сьогоднішній день 50% продукції йде на експорт. План цього року півмільярда гривень. З них половина в валюті для тримання балансу гривні в Україні. Ми нарощуємо об'єми кожен кожний рік майже на 50% об'єми, і кожен рік збільшуємо частку закрожу на експорт. Тобто, в прошлом году було 42%, В цьому році йдемо по плану 50%. Ну ми довольні виставкою. Кожен рік. Ви знаєте, кожен рік збільшуємо кількість продукції, кількість площі, і від того ми маємо більший наплив людей. То тобто, я й прошому році говорю, я дуже доволі виставкою, в цьому. Ще тільки перший день. Я думаю, завтра буде основний ажіотаж. Мы с этой стороны наблюдаем, что просто сейчас начинает намечаться определенная стабилизация, то есть более-менее выровнялся курс, да, как бы есть определенные э, позитивные тенденции в росте цен на продукцию, что как бы нашему конечному потребителю хорошо, поэтому. Спрос есть, он не такой, как был, допустим, я не знаю, там, в 2012 году, возможно, там, или в 2010, да, но мы потихонечку выбираемся из вот этого вот глубокого кризиса, там, 2013-2014 года, на самом деле, и думаем, что и производство, как бы, и наши продажи будут только увеличиваться. Ми, як завжди, активні на виставці Агро і виставка Агроці 16. Це не виключення. Сьогодні ми представлені такими виробниками, як Ахко, а конкретніше брендом Маси Первісу. Ми маємо сьогодні новинку комбайн Т-7. Ми сьогодні маємо комбайн Т-7. Це роторний комбайн. Ми сьогодні маємо клавішний комбайн 7370, ми Маємо телескопічний понавантажувач. Ми маємо. Трактор, також маємо ґрунтообробну та посівну техніку від німецького виробника Кополі. Ми минули те пікто дна і ми почали трошки підніматися. Я думаю, 17-18, 2019 рік ми вийдемо на показники, там, тоді, коли, можливо, не там з 8 роком, але 2013 рік, я думаю, буде. Компания Astra 18 лет на рынке э, здесь, в Украине. Мы продаем сергостехнику, продаем запасные части к ним и сервисные, э, сервисное обслуживание у нас есть. Э, мы представляем немецкие, венгерские, французские, датские, американские э, бренды. Нам эта выставка, во-первых, очень близко, потому что центральный офис находится в Чабанах. Это практически там этот сами 2 километра отсюда. Мы сейчас находимся в центре сердца выставки. Наш стенд 392 квадратных метров. Мы на эту выставку не просто так приехали, мы готовили очень много акций нашим клиентам. Ми являємося офіційним представництвом французького виробника Ківонь. Завод сам розміщений у Франції. З 1947 року вироб... займається виробництвом ґрунтовробної техніки, і ми вже регулярно вже протягом. Десятиліття можу сказати, що на території України працюємо. На виставці представили ряд новинок. Це перш за все сівалка сола Ківонь, яка унікальна, яка займається висівом сої міжряддя 35 см. сантиметрів. Виставка цікава, продуктивна. Ми розраховуємо на Клієнтів бачити їх, поспілкуватися, кого ми знаємо, залучити нових клієнтів, презентувати наш бренд і успішно працювати. Ганзафлекс це підприємство німецьке, представництво, 12 років працює на ринку України. Мы предлагаем продукцию, начиная от колечек, заканчивая маслостанциями. Мы производим сами металлорукава, мы гнем трубы, мы производим рукава высокого давления, поставляем гидрокомплектующие соединения, фитинги, ну и насосы, моторы и так далее. Нам нравится выставка. В этом году выставка очень обширная, большая. Вот, очень много техники, очень много наших Заказчиков участвуют в выставке, это очень приятно. На много, тех... На много техники стоят наши рукава. Спасибо всем, кто работает с нами. Компания Кун, как известно, это сегодня лидер мировой по производству прицепной и навесной техники. У нас самый большой ассортимент и самый большой оборот. Кроме этого, компания Кун сегодня является генеральным спонсором выставки Агро-2016. В связи с этим, конечно же, у нас, как я уже сказал, 22 единицы, техники разные, техники представлены на трех стендах. Это все украинские производители, бренд «Розовские машины». Производство у нас размещено на площадке «Розовского кузнечно-механического завода», это «Розовая Харьковская область» и «Харьковского станкостроительного завода Харверство, ну, непосредственно в Харькове. Впервые я здесь принял участие, наверное, в 2003 году, еще с Чубинского я здесь принимаю участие, здесь нахожусь каждый год. Выставка... Если сравнивать с прошлым годом, она стала немного больше, как на мой взгляд. Я еще не все тут осмотрел, все-таки первый день и больше здесь у себя на стенде. Если сравнивать с предыдущими теми временами, наверное, она стала чуть меньше. Но был какой-то период, когда я шел общее падение, сейчас э, она все-таки стала больше. Надеюсь, что эта тенденция будет продолжаться и дальше. Это один из самых крупных игроков на рынке продажи сельхозтехники. Стараемся каждый год, лет семь уже, вот сколько компаний существует. Э, принципиальная позиция, мы любим эту выставку. Надеемся, она как раз актуальна сегодня, поэтому все в этом плане нравится. Технологии, которые используются при производстве на Западе, они э, проверены временем, можно так сказать. И э, капитала емкими являются подходы э, к производству там. Здесь я уверен, что это послужит примером, и те попытки, которые делаются, они с каждым годом будут, будут качественно расти. Поэтому я думаю, что есть будущее и у местных производителей. Наша компания занимается э, производством, продажей кормовых добавок для сельскохозяйственных животных и сопутствующим сервисом. Э, на украинском рынке мы уже с 1994 -го года, когда мы зарегистрировали здесь тогда еще наши чешские препараты или кормовые добавки. Где-то в 1999 году образовались здесь филиал и начали здесь сначала на давальческом производстве и потом на своем заводе производить кормовые добавки уже здесь на месте. Ориентированы мы как на крупный э, сегмент, э, так на мелких частников и э, мелкие хозяйства. Здесь э, выставка «Агро», в которой мы участвуем каждый год, для нас отличная площадка для того, чтобы пообщаться не только с нашими партнерами, но и с потенциальными клиентами, и вообще с э, людьми, которые занимаются животноводством в частном сегменте. Их здесь довольно большое количество, интересно с ними встретиться, интересно услышать их мнение, то, что их волнует, чем они сегодня живут. И мы довольны, что у нас есть такая возможность с ними пообщаться и находить здесь с ними общий язык.